Если в общих чертах, здесь у нас планируется камин. Камин планируется из двух материалов. Это плита оникса размером 3 метра на метр 60, которая закреплена на металлоконструкции. С обратной стороны стоит подсветка. То есть весь оникс у нас будет подсвечен. Соответственно, для того, чтобы на объекте не тормозить работу и чтобы все смежники могли нормально работать, у нас сначала была закреплена плита оникса. Потом ребята положили паркет, и теперь мы можем заниматься основанием. Основание сделано из черного камня шонгит. Вот. На чертежах, соответственно, можно посмотреть, насколько будет сложная форма. Она должна перекликаться с колоннами, потому что колонны у нас тоже некая такая аморфная, дизайнер называет шумом. Вот. И некое подобие должно перекликаться и с камином. То есть у нас здесь будет резная часть, которая сегодня, максимум завтра должна быть склеена основание, и которая речь будет уже резать.